Друзья, привет! Начинаю цикл серии про путешествия на Алтай, в Хакасию Тыву. Сегодня первый день. Мы в Хакасии. Чудесная погода, лето. А за мной вот гора Сундуки. Продолжаем ехать вдоль сундуков. Это 5 или несколько гор. Много всяких цветов. Ирисы, кстати, я не знаю. Ну и муравьи, конечно, как же без них. В этом году мы решили поехать путешествовать в Сибирь, на восток нашей страны. Сейчас вот находимся в Хакасии, в долине Царей. Очень много таких холмов, холмиков разной высоты. Это все курганы, которые здесь остались с незапамятных времен. Продолжаю рассказ о долине Царей. Мы приехали на Салбыкский курган. Доброе утро! Второй день нашего путешествия по Хакасии начинается. Стоим на берегу Енисея. Сегодня полевым лагерем. Сейчас покажу, как мы готовим себе завтрак. Мультиварочка чудесная, рядвановская. И кашка. Овсяная кашка на молоке и воде. Чудесный завтрак. Приехали на Саяно-Шушенскую ГЭС. Здесь, конечно, вид потрясающий. Енисей, такая мощь. Ну, словами просто не передать. Огромные потоки воды. И здесь каскад идет. Енисей намыл лес. Такие вот останцы леса в огромном количестве валяются. И его вот не пускают сливаться в реку. Вот здесь запруда стоит. Весь этот лес собирают, вывозят, продают. Только я не совсем понимаю еще причину, откуда он здесь образовался. Ночуем вот в таком вот глухом месте. Приехали вдвоем пока. А здесь снег. Третий день нашего путешествия по Хакасии продолжается. Сейчас мы находимся в таком замечательном месте, недалеко с каменным городом, до которого мы еще не доехали. Здесь такой природный парк. Где-то километров 40, наверное, ехали по бездорожью. По такому легкому, ничего такого критичного не было. Было, наверное, пару участков здесь уже на вот этом плато. И приехав сюда, в общем-то, на точку лагеря, мы прождали организаторов достаточно долго, наверное, до часу ночи, скажем так. Да, и так в итоге никто не приехал. То есть сейчас связи нет. Ни по спутнику, ни по рации, тишина полная. На части дороги в советское время был асфальт, который четко прослеживается там с определенными разрушениями, конечно, размыто очень много всего. Проезжали даже остатки какого-то моста. Ну, то есть ощущение, что здесь раньше было что-то. И много очень деревянных старых столбов с еще не снятыми проводами. То есть они кое-где даже лежат на дороге. Видимо, куда-то здесь шло электричество. Потом здесь вот ничего не стало. Некоторые уже настолько наотдыхались, что уже говорить не могут, падают. А сегодня, напоминаю, всего лишь третий день нашего путешествия.
Друзья, теперь я немного расскажу о том, как дальше развивались наши события в Ергаке. Утром следующего дня было принято решение продолжать движение к базовому лагерю, до которого мы не смогли добраться накануне. Мы также рассчитывали по пути встретить организаторов. Добравшись на перевале до каменного города, а точнее его указателя, мы уперлись за снежный участок дороги с глубокой колеей, ехать по которой было проблематично. В то же время кое-как начала добивать рация. В конечном итоге из переговоров мы узнали, что с организаторами произошло ЧП, они не смогли пройти глубокий брод прошлой ночью и добраться к базовому лагерю. В сам каменный город мы не попали, потому что не было ни времени, ни желания там пробиваться. Повсюду лежал глубокий снег, но и в целом запасы топлива были ограничены. В итоге мы приняли решение возвращаться обратно той же дорогой, которой приехали сюда, в Ергаке. Подводя итоги хакасского этапа экспедиции, могу с полной уверенностью сказать, что поездка в Ергаке была одной из самых ярких и запоминающихся. Впереди нас еще ждала Тыва, удаленный от цивилизации край, бесконечных степей, лесов и красивейших гор. Друзья, привет! Четвертый день нашего путешествия. Мы в Тыве, в таком вот замечательном месте. Какой-то местный сервис, называется «Железный конь». Вчера, пока мы выбирались из гор, застучал ролик приводного ремня. Вот этот ролик сейчас поменяем, потому что завтра надо ехать на перевал. То еще приключение искать сервис в Кызыле. Объехали, наверное, 3 точки только благодаря тому, что я состою в группе, да, конкретно по мотору моего автомобиля ТБ-48. Местный человек, спасибо ему большое, владелец патруля, вот он подсказал хороший сервис. Продолжаем нашу дневку в Кызыле. Приехали на монумент «Центр Азии». Одна из достопримечательностей Кызыла, столицы республики Тыва. Или Тува. Так, я так понял, можно называть эти места. Кызыл город совсем небольшой. Здесь есть национальный музей также, в центре города. Вот это место. А это вид на Енисей. Вообще Енисей огромный. Я смотрел по карте, когда мы ехали, он весь ответвляется, весь в каналах, в рукавах, как фьорды Норвегии, просто, может быть, не с такими крутыми берегами. Он по Енисею плывут просто бревна, такое сильное течение. Очень сильное течение. Очень высокая вода. Такая наполненная, да, видно, как будто она вот прям подверх берега, да. Вообще, Тыва интересная с точки зрения местоположения, какая-то граница Южной Сибири с Монголией, то есть Тыва зажата между гор и Монголией. Тупиковая точка, и здесь нет дорог, здесь нельзя поехать никуда, кроме Монголии или в сторону Красноярска. Дорог просто нет, одни горы, одни перевалы. Для того, чтобы попасть куда-то в цивилизацию, в такую частично среднюю Сибирь, нужно проехать 1500 километров. Кстати, хотел рассказать об интересном здании, расположенном в центральной части Кызыла. Самая старая его часть была построена в 10-х годах 20 века, то есть еще до основания Белоцерска, так раньше назывался Кызыл. Изначально здесь размещалось переселенческое управление, ведавшее обустройством русских крестьян в Тыве. А уже позднее, после революции, вплоть до 1944 года, в здании размещалось полпредство СССР в Тувинской Народной Республике. Продолжаем нашу поездку по Тыве. Сзади меня город Кызыл. Здесь на холме вот храм или комплекс. До этого мы побывали в Хакасии, там, я так понимаю, православие, шаманизм. В Тыве я специально посмотрел, это буддизм, шаманизм, то есть такое мультирелигиозное здесь образование. Ну и, собственно, близость Монголии, видимо, сказывается. И вот это горы, потрясающие совершенно горы, луга. И быстро меняющаяся погода. То тут тучи, то солнышко. Выглядит, конечно, абсолютно завораживающе. На следующий день мы двинулись на запад от Кызыла.
в сторону населенных пунктов Чадан и Мугураксы, с тем, чтобы через день по горной дороге вдоль монгольской границы через перевал Бугузун попасть в Республику Алтай. Чадан – это небольшой городок, примерно в 250 километрах от Кызыла. В нем были последние нормальные заправки на нашем пути, поэтому надо было залить полные баки, чтобы хватило на дорогу до Кошагач на Алтае. Продолжается 5-й день нашей экспедиции. Это дорога на Кошагач. Вот сюда вот, чтобы попасть, нужно было оформлять пропуска. Вот за этими горами справа от меня уже Монголия. У нас, кстати, интересные события происходят. Когда пограничников там стояли, ждали группу, пропуска проверяли, сдвигал ящик, саданул по пальцу, теперь немножко травмирован. Ну, думаем, ерунда, да. Потом мы остановились на пикник перекусить, и наш лидер, Женя Шаталов, тоже ударился головой достаточно сильно. Мы все-таки решили, что духи на нас гневаются. В Тыве находимся, здесь надо уважать местные обычаи, духов. Вот сейчас их покормили, да, надеемся, что местные силы природы будут к нам благосклонны, и дальше мы сможем продолжить путь без приключений. По дороге на Алтай вдоль монгольской границы в июне месяце лежит снег, а под ним течет река, и снег от этого нежно-голубой оттенок имеет. Выглядит все это, конечно, очень красиво и необычно. Обычно он вот так дын-дын-дын, да, начинает? Вот катку нащупать. Но у нас ее нет. Если ломать, то ломай хозяйство. Вообще, отпуск прекрасен, находясь здесь, но кажется, что, ну, скажем, Новосибирск, куда мы прилетели, или Кемерово, в который мы приезжали, ну, это так далеко где-то. А Москва совсем непонятно где. Южная Сибирь, да. Ну, я мало знал про эти места. Мы точно сюда еще вернемся, потому что в этом году очень много воды, и вот сейчас разведка доложила, что на плато Укок мы не войдем. Следовательно, будет еще одна возможность вернуться и посмотреть Алтай и эти края. Переночевав неподалеку от поселка Мугураксы, мы продолжили путь в сторону Кызылхая. В этот день нам предстояло проехать по горным дорогам западных Саян, двигаясь вдоль границы с Монголией, через перевал Бугузун, соединяющий Тыву и Алтай. Средняя высота перевала составляет 2500 метров. Бугузун же в переводе означает «большая река». Крутых и резких обрывов на самом перевале не было, однако легкой дорогу к нему не назовешь. То и дело по пути попадались водные преграды, было много каменистых участков, часть дороги вообще проходила по горной реке. Прохождение данного этапа маршрута заняло у нас порядка 8 часов.